Всякие отмороженные зелебобы, зелеботы, кастрюлеголовые рассказывают поголовно, что Зеленский хочет мира, хочет судьбы мира на третий год войны. Наконец-то разродился. Ну да ладно. У меня другой вопрос. Если марафон единый вещает только то, что хочет пан Зеленский, соответственно, люди, которые вещают любые тезисы по единому марафону, они вещают слова Зеленского. Тогда что это такое? Словно того, что воевать доведется майже всем, я впевнен, что так и будет. Потому что иного выбора нет. И вовне внешнего... Нам ніхто людський ресурс не додасть. І ця, ця війна може тривати ще роками або десятиліттями. І якщо ми просто десь просядемо, то ми втратимо країну. Вау! І що це е таке? Хочуть чути про щось хороше, їм здається, що переговориться щось хороше. Але на мою думку, що це безумовно, не так. Потрібно готуватися до війни, потрібно продовжити війну, потрібно продовжувати мобілізацію, потрібно продовжувати е посилювати фронт. Щоб там не сталося, у нас є потенціал відбити території, у нас є потенціал і бойовий дух серед армії, який я бачу, відбити, повернути свої території. І тому чекати на якусь капітуляцію чекати на якісь домовленості в ущерб україні я не бачу доцільний я розумію, що у нас як говорили, до повномасштабки була армія мільйон двісті Потом три года мобилизировали, бусифицировали, Еще, наверное, миллиона два. То бишь у нас армия должна быть где-то 3,5 миллиона, 3,200, 3,300, ладно. И погибло тысяч 45 максимум и 300 тысяч раненых. Окей, где остальные 2,5, 2,7 миллиона армий? Где они? 300 тысяч находятся, окей, на линии соприкосновения. Тогда где 2 миллиона армии? Находятся в тылу? Чего они ждут, чего они хотят, я не понимаю. Поэтому я не понимаю, зачем вам еще армия, еще мобилизация. Значит, скорее всего, погибло не 45 тысяч человек, а, наверное, 345, а то и 500, а то и миллион, наверное. А кто же нам скажет, правильно? Военная тайна. Ну ладно, я бы еще понял как человек не военный, э, сохранить то, что есть, то, что осталось, сохранить. Так нет, эти барбершопные вещают, что у нас есть потенциал, мы должны идти вперед, до границ 91 -го года, вперед из песней. Опять? Зачем? Ну, весь мир понимает, половина Украины понимает, что это нереально. Но проплаченные говорят, нужно, чтобы война длилась.